условный знак. Я узнал случайно, Нужно пальцы сделать так. только это тайна. Они передают вам свой пламенный привет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. А кто такие фиксики? Большой-большой секрет. Сигнализация. Привет, а вот и я. Юху! Стоп! А где мой шоколадный заяц? Так вот же он! Да не этот, другой! Их два было! Мне их вчера подарили. Ты уверен, что зайцев было два? Я что, по-твоему, до двух считать не умею? Тогда одного украли. Или... Ты сам его и съел. Я? И почему же я об этом не помню? А может, ты лунатик? Какой еще лунатик? Ну, который ночью, не просыпаясь, встает с кровати, съедает зайца, а потом утром ничего не помнит. Но утром заяц был еще на месте. Да? Тогда его взяла твоя мама. Ей же не нравится, что ты ешь много сладкого. Не нравится. Она говорит, что от этого зубы портятся. И вот, чтобы спасти твои зубы, она прокралась к тебе в комнату, схватила зайца и съела его. Но ведь мама сама мне этих зайцев подарила. Зачем ей их отбирать? Да? Ну тогда я не знаю. Я знаю! Зайца стащила кусачка. Глупости! Зачем кусачке заяц? Еще скажи, его рыбки украли. А что? Мне эти рыбки давно не нравятся. Вид у них подозрительный. Точно! Это они зайца украли. Ага, и спрятали у себя в аквариуме. Ну ты нолик вообще! Вот что, Дим Димыч, нужно спасать оставшегося зайца. Правильно, его надо срочно съесть, пока он тоже не пропал. Да погоди, успеешь еще съесть. Давай лучше мы его на сигнализацию поставим. На что? Сигнализацию придумали для охраны домов, машин и других ценных вещей. Самая простая сигнализация – это сирена или лампочка, которые соединяются электрическими проводами с дверью. Когда кто-то без спросу пытается эту дверь открыть, сигнализация включается, сирена начинает выть, а лампочка мигать. А еще сигнализация даже сама может вызвать полицию. Супер! Где бы такую сигнализацию достать? Так у тебя же есть электронный конструктор. Забыл? Точно! Тащи его сюда. Марик, помоги. Тыщ! Это победный клич фиксиков. Когда дело сделано, и фиксик гордится своей работой, он восклицает «Тыдыщ!» и выбрасывает вверх руку с тремя оттопыренными пальцами. Вы спросите, что это значит? Все очень просто. Фиксики обожают чинить всякие вещи и решать всякие проблемы. А что нужно, чтобы решить проблему? Первое – найти неполадку. Второе – понять, в чем ее причина. Третье – исправить, чтобы все работало. Вот так, на 3 счета. 1 – найди, 2 – пойми, 3 – исправь. Тыдыщ! Эх, хорошее слово, смешное. И всем фиксикам очень нравится. Ну, Дим Димыч, включай сигнализацию. А она сработает? Даже не сомневайся. Тш.